А что нам, людям, для счастья нужно? Уютный домик, свое местечко, чтоб пахло вкусно, чтоб жили дружно. 2 половинки, 2 человечка. Чтоб чай с вареньем в любимой кружке, горшки с цветками, диван, 2 кресла. И чтобы на кухне часы с кукушкой. И пусть кукует, так интересней. Чтоб телевизор с большим экраном. И на диване, укрывшись пледом. И чтобы завтра не слишком рано поспать бы спокойно. Пусть до обеда. Чтоб полка книжек, коробка дисков. Все то, что греет, напоминает. Сидеть спокойно, так близко-близко. Такое счастье. А там, кто знает,